Део 12 килограмм. Вот такая машинка. Вот. И вот рядом такая же, но уже ее разобрали частично. Здесь были проблемы с подшипниками. Ну, хочу показать разницу между неисправными подшипниками. Как определить неисправные, когда подшипники неисправны. Вот, допустим, машинка, она при отжиме не стучит, не прыгает, и сильного гула нету. Ну и дополнительно, как ее проверить, допустим, вот за кромку бака берем и наверх только. И вот люфта ничего нету. Видите, просто бак шевелится на амортизаторах и все. Сейчас я вам покажу ту же машинку, только с неисправными подшипниками. Ну, в первую очередь, конечно, на нее были жалобы, то, что она стучала, и сильный гул, как самолет она гудела при отжиме. Вот так же, допустим, раз, и наверх. И вот, видите, какой люфт. Люфтит, уже подшипники там разбиты. Соответственно, подшипники надо вовремя ремонтировать. Потому что если вовремя не отремонтируете, там сзади сальник воду течь даст, потом вода зальет вам двигатель прямого привода. Вот. И, соответственно, двигатель там из строя выйдет, и уже будет проблема устранять не только подшипник, но еще и двигатель. Ну, на двигателе есть таходатчик, он тоже водой, если зальется, то еще и будете устранять проблему таходатчика. Поэтому подшипники надо менять вовремя. Даже не запускать вот такого люфта. Уже гула уже достаточно. Это уже знак вам, что надо поменять подшипники. И все, подшипники поменяйте, и она дальше у вас будет служить. И другие части за собой не потянет. Я имею в виду как двигатель, таходатчик, там, вал тоже, на чем подшипники сидят. Тоже, если будете его дальше продолжать пользоваться, то еще и вал с крестовиной может выработку дать. Это тоже дополнительные расходы по ремонту будут. Вот, поэтому подшипники меняйте вовремя.